Каждую ночь ровно в 3 часа 7 минут я просыпался от тихого, но настойчивого стука. В первый раз я решил, что это ветер. Но когда подошел к окну, на стекле четко отпечаталась ладонь мокрая, будто кто-то только что прижался к нему снаружи. Я живу на 14-м этаже. На следующую ночь стук повторился. На этот раз я увидел тень, человеческую фигуру, которая медленно скользила вдоль карниза. Когда я включил свет, она исчезла, но на подоконнике остались капли воды. Третья ночь. Стук. Я подошел к окну и увидел свое лицо. Оно прижалось к стеклу, широко улыбаясь. Губы шевельнулись. «Впусти меня». Утром я вызвал мастера. Он осмотрел окно и побледнел. Странно. Снаружи нет ни карниза, ни пожарной лестницы. Здесь физически не мог стоять человек. Вечером я задернул шторы. Но ровно в 3 часа 7 минут раздался стук. Уже изнутри комнаты.